Привет, мои друзья, с вами Брэйлис Рейс, и сегодня немножечко поскрипим. Что может скрипеть в тачке? Может, сайлентблок скрипит? А может, дверь при открывании? Но нет, сегодня речь пойдет не об этом. Сегодня у нас Бэха X3 и что-то заскрипело в салоне. А скрип в салоне это мега неприятно, да? Постоянно видишь и на каждой кочке. А мы в России живем, у нас много кочек. Постоянно что и просто едешь уже так вот. А что в салоне может скрипеть? Скрипят, конечно, всякие накладки пластиковые на торпеде, на туннеле, на, не знаю, обшивке дверей. Короче, у нас на нашей тачке сейчас скрипит что-то в районе маффана, и мы пойдем сейчас это устранять. Есть вот такой специальный материал, называется антискрип, наверное. Как-то он называется специально, наверное. Короче, его используют для того, чтобы устранять скрипы салона. Он имеет самоклеющуюся основу. Да, отдираем пленочку и клеим. Он продается обычно в маленьких узких рулончиках, как изолента, типа того, чтобы было удобно клеить. Но у меня такого нету, вернее, есть, я где-то потерял. Поэтому будем отрезать отсюда. Ну что, во-первых, ищем скрипуна. Но мы уже знаем, кто он. У нас какой-то не скрипун, а кряхтун, я бы его назвал. Ну и начинаем разбирать. В конкретном случае я буду клеить только в местах защелок наш антискрип. Если бы у нас была пластиковая торпеда или какой-то жесткий материал на торпеде, то мы бы клеили еще по периметру. Отрезаем полосочки необходимой длины и доклеиваем их. Что хочется сказать про этот антискрип? Он очень мягкий и, как можно заметить, он прям сминается в ничто, я бы сказал. Вот, соответственно, никак он не повлияет на защелкивание и на фиксацию. Кстати, вот здесь такой уже наклеено с завода. Угу. И, о чудо, невероятно, не скрипит наш пластик. Это прекрасно, это очень просто, занимает 2 минуты. Это очень простой способ. Но на самом деле обычно надо клеить намного больше, чтобы не скрипело. Но это же BMW, тут не надо. Подведем итоги. Скрип максимально бесит, но починить его очень просто. Это антискриптная лента, стоит копейки, буквально 50 рублей, продается обычно, я уже говорил, в рулончиках, как изолента. И что нужно, не знаю, там отвертка, торксик, что там в машине открутить, прикрутить, все готово. Так, ну теперь у нас скрипит только стул, но ему уже эта лента не поможет. Поэтому заклеил приборку клеем, ставь лайк.
Выкинул торпеду нафиг, чтоб не скрипело? Напиши в комментах. Ну и все, подписывайся на канал. Пока. Еще больше ненужной информации на Brainless Race.